Так, чую, добрий вечір. Добрий вечір. Що там зараз відбувається в Луганську? Я так розумію, ситуація досить напружена, і були переговори з парубієм на чолі. Так також Добкіна був візит, який тут ми вже встигли показати, як він до речі, нормально звітом відступив. Я би сказав, зрозумів. Ну я по-русски, якщо ви дозволите. Так, прошу дуже. Действительно, приезжал к нам кандидат президента Добкин. Сначала его как бы, достаточно доброжелательно встретили, но, скажем так, без видимой агрессии. Вот. Но после того, как он начал обсуждать, пытаться обсуждать вопросы добровольной сдачи оружия и освобождения здания, вот, то градус и отношение к нему со стороны, так сказать, участников этого ивента резко сменилось, и в его адрес полетели нецензурные оскорбления и предметы, которые, собственно говоря, но обычно используют в других целях. Вот. И, возможно, если бы эти, этими предметами предметы чаще использовали определенные люди, то у нас бы было в стране все хорошо. Я прошу прощения за такую жесткую ремарку. Вот я вижу вас в студии Юрия Мирошниченко. Я хотел бы, в принципе, ему сказать, если позволите, как бы я к нему достаточно с большим уважением отношусь как к юристу. Вот, я хотел бы ему сказать, что то, что по поводу он говорит, то, что он говорит по поводу федерализации, вот это все верно. Все верно, Юрий. Только вы должны э, понимать одну простую вещь. Сильная власть на месте это прекрасно. Вот, но сильная вла власть клиптоманов большая часть из которых на Луганщине, подавляющее большинство, которые принадлежат партии регионов, такие как Ефремов, Галенко и прочее, прочее, прочее. И вся их вертикаль, выпистованная просто годами, понимаете, вы уже, которая кристаллическая эта э, вертикаль, она здесь не нужна. И именно поэтому пока о федерализации не может идти никакой речи. Почему? Потому что вы нас просто-напросто тогда Луганщину, Донеччину, вот, восток Украины превратите в феодальный какой-то анклав, понимаете, а -а -а. где нас будут судить комсомольские башки, вот, Багрова-Лики, вот, и так далее. Но это вам ремарка просто, и, вы извините. И, но и, когда я еще с Юрием... Не ремарк, это а -а -а. не ремарка, это дополнение, еще один аргумент, потому что если вы слушали мое выступление, я как раз и не хочу, чтобы регион фактически превратился в тот Киев, где еще может быть в худшем варианте. Я не комментирую как бы своих коллег, но вот если это в каждой территориальной общине люди видят друг друга, ну я имею в виду э, э, и своего руководителя города, и они могут переизбирать. Если мы еще не будем делать такие длинные скажем так, на уровне территориальной общины сроки полномочий, чтобы ротация могла идти быстрее. Мы таким образом сменим элиты. Мы, э, там люди все на глазах. Совершенно верно, Юрий. Однако я считаю, извините, пожалуйста, то, что я вас перебил. Да, я... пожалуйста, конечно. Это я... хорошая дискуссия. Однако я считаю, что э -э, те партии, политические силы, которые себя дискредитировали э -э, поддержкой преступного режима Януковича, который де-факто стал и де-юре нелегитимным уже после событий 29-30 ноября, вот, они должны э -э, пройти процесс политической иллюстрации. То есть никто не мешает лично вам то есть достаточно симпатичного, как говорится, там человеку, че который обладает, обладает, обладает нормальным багажом, юридических знаний, специалисту То есть я это действительно говорю. То есть, вы как бы не вызываете у меня из там, всех регионалов какого-то неприятия. Хотя большую часть ваших коллег я просто презираю, искренне ненавижу. И они и видит Бог, они этого заслуживают. Спасибо. Понимаете? Вот. Но тем не менее, мне кажется, что должен состояться запрет коммунистической партии, как архаизма уже, рудимента которого вообще нигде нет, чтобы на его место могли прийти нормальные, интеллектуальные молодые левые движения. А партия регионов должна быть просто-напросто упразднена, как партия, которая поддерживала ну, диктатора, тирана. Сергей, Сергей я, я, я единственное, что хотел сказать. но ну, вот партия регионов немае, а там, не знаю, Килинкаров е, наприклад, и шо? И вы знаете, я, ну, я скажу так. Я и он сейчас... достаточно популярный политик, насколько я понимаю. Сергей, так? я скажу одну Сергей, вещь. Да? Да? У нас Уж... популярный политик. Келенкаров у нас был популярным политиком до того, как он продал э, свое мэрское ну, выиграв фактически победив на выиграх, он продал, скажем так, ну, свое кресло, которое он фактически выиграл, был результат. Мирского головы вы имеете да, да, да. он продал регионалам Кравченко, действующему мэру. Так и называется. Поэтому нашего действующего мэра так и называют. Серега Очко. Почему? Потому что он победил с разрывом в 21 голос. Вот. И Келенкаров, имея массу доказательств на руках, видеоматериалов, Свидетельских показаний, он мог это все дело додавить. Однако он фактически. Я не знаю, то есть я его не упрекаю в том, что он взял деньги. Возможно, деньги взял Симоненко. Но то, что их кто-то взял и Келенкаров не стал отстаивать свою позицию, не стал мэром этого города. После этого он не имеет ни малейшего морального права называться политиком и рассчитывать на какое-либо уважение со стороны Луганчан. Ну, я, я хочу поливаться до Сергея. Сергей, вот смотрите. <с stereotype> а я у нас из с Да, да, да. Хорошая дискуссия, на самом деле. И дай бог, чтобы нас смотрели сейчас в Луганске и не только в Луганске, а на всем Востоке. С одной стороны, я вот к вопросу о запрете тех или других партий. Я не есть членом партии регионов, я вышел, у меня есть для этого аргументы. Из этических соображений, я еще раз говорю, я не комментирую, вы можете, да. Есть кому, потому что во многом эта критика и мне адресована, заслужена. Но я считаю, что не мы с вами должны решать, кто будет в парламенте или в местных органах, или кто не будет. Пусть это будет честная политическая конкуренция, если мы с вами заявляем о европейских ценностях. Совершенно верно. Вот таким образом. Но то, что... Сейчас время, когда партия регионов должна либо измениться и стать государственнической. И, конечно, я сочувствую Михаилу Добкину, но уважаю его поступок, что он не побоялся в, э, на том митинге, где не разделяют его точку зрения, он не побоялся сказать о вещах, которые э, должен говорить национальный политик Украины. И даже если тебя закидали потом, я не знаю, гнилыми помидорами, но у тебя есть сердце, и у тебя есть совесть, и у тебя есть ответственность. То есть вот это надо делать. Это вы говорите о Добкине сейчас? Да, Ну, це так пройзошло. Я я по крайній мере, відео кадри, і ви сказали, що он почав призивати к сложенню зброї. Давайте Сергія Серце, совість, пані національної політики, це 16 різних дефініцій. Вам так не кажется? Ну ладно, окей, я не я. Я знов ж таки за інших не буду гарантувати, але я кажу, що якщо в людини це є, то він має не боятися говорити не те. Що хочуть від нього почути. Ну, От, так само, як я, не боюсь говорити, що я проти федералізації. І не тому, що я хочу сподобатися Сергію чи е, ну, я не знаю, людям, які поділяють таку думку. Але я саме для тих людей, які підтримують федералізацію, роз'яснюю, чому, в чому є ризики такої форми. А ви додаєте ще аргументи, які дійсно для мене є переконливими. Сементувати. Взяти отак вот і під контролем тримати регіон, це не те заради чого люди э, прагнули мати свою державність. Савше не будь ласка, у мене к вам зразу буде небольшая просьба. Пользусь у вас да, скоро пожалуйста. засідання фракції, як какта час у вас називається. Но, нас, но нас, деви... я уже не посещаю, к сожалению, заседание <звы> фракции партии, <Да>, партии. Сергей <звы> Просто Мирошниченко Юрий вчера вышел с фракции партии. партии. С партии, Про, партии простите, Рею. простите, я не успеваю просто отслеживать. Дело в том, что тут буквально тут 300 метрах от моего дома сейчас разворачиваются такие события, в которых есть у меня все основания обвинять, скажем так, и голову фракции партии Регионов Александра Ефремова, ага. который, подобно доктору Франкенштейна из знаменитого Романа Маришели создал этого монстра и полностью утратил над ним контроль. Вы понимаете? Даже так? То есть Ефремов уже не контролирует ситуацию? Ефремов не контролирует ситуацию. Во всяком случае, я не знаю, почему он здесь не появился. Мне кажется, что если бы что градус уже общественного накала. Я правильно понимаю, что скандувала его имя, то есть чтобы он появился? Я бы хотел посмотреть, как он попробует зайти в СБУ и договориться о сдаче оружия. Понимаете? Почему? Потому что, с одной стороны, я уже написал как бы, в своей статье, которая там ну, достаточно ну, приобрела там, определенную, скажем так, известность, о том, что Луганск понимает два языка. Язык денег и язык силы. Значит, на языке денег, язык денег Луганск уже перестал понимать. То есть, остается язык силы. То есть мы должны рассчитывать либо на штурм на какой-либо, либо, либо тот кукловод, который все это затеял, придет и все разрулит. Но всего вчера мой товарищ, которого я знаю уже много-много лет, он сам по себе милиционер, он очень хорошо знает об оружии, он оперативный работник. Он сумел зайти в помещение СБУ, там устраивает такие небольшие экскурсии, ну типа как для фанатов этого всего батнического движения. Вот, он пошел, он посмотрел. По его приблизительным подсчетам там около полутора тысяч вооруженных людей, причем оружие, оружие там э, гораздо больше, чем э, там должно храниться. Вы понимаете? То есть оружие свозилось туда заблаговременно. И все это готовилось, и совершенно это спланированная акция. Кто этим занимался? как этим занимался, кто обеспечивал этот подвоз. Но вы знаете, Луганск такой регион, я думаю, даже Юрий не даст соврать, в котором Ефремов решает все вопросы. Я об этом не устаю говорить, но я уже, знаете, я уже, как говорится, не за того, чтобы там Александр Сергеевич, я просто уже взываю к его совести. Сегодня главный редактор одного из изданий луганских позвал тоже к совести. Ефремов, Галенко, ну Галенко это получается его, как бы так, ну, мягко выражаясь, подчиненный. Вот, э, сделайте что-нибудь, или уже уйдите, скройтесь, и как-то пускай уже центральная власть разруливает. Но нет, вы понимаете, все, все это инспирируется. Полторы тысячи человек живут на небольшом участке, их кто-то кормит, у них откуда-то появляются деньги, они вооружены до зубов. Там сидит человек с РПГ, понимаете, вот, э, и смотрит в окно. Вот, то есть здесь происходят совершенно дикие вещи. Но у нас такое ощущение, что у нас Белград, понимаете, то есть во времена войны югославской, югославской войны. То есть здесь происходят совершенно животного характера какие-то вещи. Вечером идут разоряются эти все супермаркеты. Вот выносится спиртное, выносится провизия. То есть, ну, я не говорю, что их грабят, покупают. Вот. Но тем не менее, вы понимаете, то есть, что такое тысяча э, единиц автоматического оружия у людей, которые, ну, немного, скажем так, не в себе, которые нервничают, которые устали. А если они еще немного сверху выпили, ну это вообще уже, вы понимаете. Вот. Поэтому я считаю, что ответственность вот за это все лежит целиком на партии регионов и на э, тех программах, которые она продвигала в регионе. Это и патриот Луганщины, когда мы пытались сделать нечто альтернативное пласту. Да? Это и создание этой Луганской гвардии, и молодой гвардии откровенно экстремистской организации, лидер которой сейчас арестован и сидит за захват административного здания и надругательство над государственными символами. Все это поощрялось, понимаете? Все это, всем этим людям Александр Сергеевич жал руки, давал ордена, понимаете? Вот, и так далее. Сергей, вот. у меня вопрос к вам. Власть это все поощряла. Вы знаете, что у нас исполнилось вчера или позавчера 98 лет героя Советского Союза, Малько. Вот, человек, который был неоднократно ранен, защищал нашу страну от фашистов. Так вот, ему звание почетного гражданина Луганщины было присвоено одним решением сессии вместе с Ефремом. Человек, который защищал родину, получил звание уже... В глубокой старости одним решением с человеком, который убил Луганщину, который единолично ее уничтожил фактически. Понимаете? А вся партия регионов смотрела на это и аплодировала. Поэтому, вы простите мне мои эмоции, но я вам скажу так: что партия регионов должна быть ликвидирована как политический институт. И каждый из них должен нести не только политическую ответственность, но и юридическую, в том числе уголовную ответственность за поддержку, за лоббирование интересов преступника Януковича, который убил массу граждан своей страны, которую он руководил на тот момент. Я думаю, это, это те вещи, которые наряду с такими вещами, как территориальная целостность, суверенитет Украины, они просто-напросто не подлежат обсуждению. Вот это моя позиция. Okay, ну, на, самом деле, на самом деле, Сергей, у вас может быть позиция, и мы, конечно, уважаем, вы, вы имеете право на эмоции, особенно пребывая там в эпицентре событий. Но э, я скажу вам, опять же, как, как юрист, коллективной ответственности уголовной быть не может. И она должна быть, каждый человек, его роли и преступления доказаны, э, э, и, соответственно, применено к нему наказание. Мало того, я признаю ваше право требовать прекращение деятельности той или иной политической силы. Вы гражданин, вы можете э, э, высказывать свою точку зрения. Я просто политик, Теорий, да, вы... и степень моей ответственности вы... совершенно вы... другая. Но вы... я вы... хотел спросить у вас другое, Сереж, вы... секундочку, вы... Од... Вы... один вопрос. Это для меня очень важно. Дело в том, что здесь у нас в Киеве несколько раз э, и вчера вечером я был на одном из эфиров, нам сказали, и вот сегодня в течение дня несколько раз говорили о том, что здание СБУ в Луганске освобождено. А вы сейчас говорите о тысяче даже больше людей. Скажите, что на самом деле происходит, потому что мы несколько успокоились. Я вам, я вам докладываю, значит, все, все сообщения Службы безопасности Украины, я еще с утра об этом сказал, все сообщения Службы безопасности Украины о якобы освобождении от захватчиков, от террористов здания Службы безопасности Украины на Советского 79 не соответствуют действительности. Никто туда не выходит, не собирается выходить. То есть, более того, там постоянно, вот так вот, знаете, накаляется обстановка искусственно. Говорят, что принимают законы, которые отягощают ответственность за совершение преступления против государства, в том числе и за захват административных зданий. Вот. И вот, допустим, даже такая, знаете, архитектическая история, Кристоматина. Человек туда в порыве, ну, немного был не в себе, и когда начали штурмовать, он туда попал. И все. И на следующий день, он когда уже понял какую ситуацию нелицеприятную попал, и что он, по сути дела, говоря, намотал себе уже так между делом 15 лет, Неплохо, да, погулял? Вот, он пытался оттуда выйти, ему сказали, нет, раз ты с нами, держи автомат и будешь обороняться до последнего. И он пишет смс и говорит, что мне уже терять нечего, вот и все. Вот такая вот ситуация, там совершенно разные люди, понимаете, совершенно и разные люди. И тем, люди. кто хочет сквозь это оружие, дать этот шанс, до речи. А, вот же, а, я фактически, заруч... фактически это заложники, получается. Я, я... Нет, фактически. Нет, это не заложники. Но если он не хочет, а его заставляют. Вы видели, когда-нибудь? Не заложника выпускаю, с автоматом? Юрий, а? Вы видели заложника с автоматом, когда-нибудь? Нет, я не видел, но я слушаю вас. Вы говорите, что человек не хочет там быть. Новозеландцы, что за за ручники ситуации? А, за ситуации не хочет получается понимаете то есть он понимает что он выйдет и его сразу примут на 15 лет или у нас еще по Луганску сейчас вот, попался вот, слухи о, том, о том что гостиница напротив здания сбу вот вся крыша усеяна снайперами и любой кто выйдет с оружием будет застрелен uh -huh. вот понимаете кто-то вбрасывает то есть эти все слуги и и манипулирует общественным мнением тех людей которые собрались на площади на самом деле там не настолько много людей и я не думаю что они скажем так что их мнение является каким-то репрезентативным и мы можем полагаться на него как на э, мнение большинства жителей Луганска. На самом деле в Луганске живут ну, достаточно интеллигентные, много интеллигентных и спокойных людей. Конечно, я понимаю, что это немного дико звучит для жителей центра и Запада, но тем не менее это так. Вот. настроенные люди. должны оправдываться. В... У нас нет никаких сомнений, что и в Луганске, и в Донецке, и в этих регионах живут абсолютно нормальные люди с абсолютно нормальными ценностями. Совершенно верно. Вот. Но вместе с тем, понимаете, много людей, которые приехали из стагнирующих регионов, которые в том числе, скажем так, стараниями тех людей, которых я и перечислял, стали таковыми. Вот, либо в результате их халатности, либо в результате, там, не, не, ну, я не знаю, каких-то вот, э, ненадлежащих э, административных мер. Вот они приезжают, им здесь весело, им хорошо, им вручили э, э, люди, которые никогда в жизни не имели никакого социального статуса, то есть являлись лю люмпенами, по сути дела говоря, им вручили эту идею, знаете, какую-то забубенную, э, колорадскую, так сказать, полосатую. И теперь они готовы за нее как бы стоять. Я не знаю, конечно, кто готов за нее умереть, там... За эту идею. Вот. Однако с теми людьми, которые возглавляют это, а там действительно есть, мне сказали, есть и спецы, в том числе есть и российские спецы, и люди, которые работали в спецподразделениях, с ними, и афганцы, с ними нужно садиться и как-то пытаться договариваться, естественно, ну, либо штурмовать, потому что, как ни крути, они террористы, понимаете? но ну, сегодня же как раз в Поруби, я так разумею, секретарь Рады Нацбезпеки Маути, переговоры, может, они все-таки там успешные, безуспешные, я Знаю і плюс так. в ефірі ну, в ефірі п'ятого каналу Віталій Єрема та е, віце-прем'єр з да, блоку, заявив, що до 12-ї години завтра має бути розблокована, зокрема, в Донецьку е, обласна державна адміністрація. І, до речі, підписаний тільки що наказ Турчинова взяти під охорону Ода Донецьку, але знову ж таки, Донецьку де це не про Луганськ. Тобто Ви знаєте, я вам скажу так: що е, Луганщина е, Луганщина. Вот она уже настолько не верит обещаниям ни одной власти, ни минувшей, скажем так. Никто здесь не испытывал никаких иллюзий, никакой любви к Януковичу. Его победа на выборах была обеспечена жесточайшим админресурсом, вот, жесточайшими вбросами. Вот, хотя и альтернативы особо тогда не было, вы помните, как бы оба, оба, кандидата были достаточно одиозны. Вот, тем не менее, Луганск не доверяет и новой власти, и я вынужден это признать. То есть, в конце концов, если власть говорит неправду, и даже я обычный человек, да, то есть, как бы, там, ну, скажем, блогер, да, юрист, могу ее в этом улечить. То у меня нет основа и я уличаю ее в этом. Когда, допустим, вот с утра заявляет служба безопасности Украины о том, что вышло 56 человек, а мы прямо там стоим, и мы не видим эти 56 человек, как они вышли, я не знаю, через крышу, сзади они вышли. это, Но ну это, вы понимаете, то есть это все э, у нас, мы не имеем ни малейшего основания доверять. То есть, э, возможно, да, я могу там где-то как-то, я понимаю, что власть там непродолжительное время, там, и, то есть, ей нужно время для того, чтобы как-то, я не знаю, навести порядок. Вот, но тем не менее. Не, а э, дезинформации а и брехни не может быть об этом не думать им нужно все прямо здесь и прямо сейчас то есть им нужен порядок понимаете и много людей вот из тех которых я знаю которые там э, там же много людей стоит которые на себя на самом деле никакие флаги не цепляют они просто-напросто mm -hmm. идут почему потому что они действительно вот боятся каких-то совершенно иллюзорных вещей скажем правого сектора mm -hmm. вот правый сектор приехал в Луганскую понимаете и этими всеми сказками этими всеми страшилками их, понимаете, вот просто шпигуют вот эти вот регионаловские, вот эти медиа карманные, понимаете, местные телеканалы, вот те, которые находятся полностью в сфере влияния регионалов и так далее. То есть что сделали регионы они создали образ врага и очень печально что этот образ врага мы он этот образ представляет из себя украинца понимаете а не того же россиянина который уже сегодня топчет нашу землю понимаете который ее которые которые аннексирует, не оккупант вот, вот, поэтому партия регионов юрий говорит что коллективная ответственность нет безусловно роль каждого должна быть расследована в установленном законом порядке однако вы забыли как суть организацию такую интересную, как СС в Нюрнберге. И там нормальные коллективные приговоры. А я думаю, что партия региона, возможно, не заслуживает такой участи, как большинство членов СС, однако где-то там. Окей. Okay. Сергей, дякую дуже за включение. Спасибо. Было спасибо. дуже, дуже приятно поспілкуватися.